дома остались семьи, троните его, их убьют. И вас. К тому же он мой ментор. Он мне еще пригодится. Откуда у тебя ментор? Ментор. У вас у всех будет. О, так мы тебе и поверили, да? Я здесь, чтобы помочь вам. А с чего к этой радужной девице особое отношение, м? А где наши мендры? Не прониклись, видимо. Ай-яй! Что ж, дадим им встать и перевести дух. Аж завидно, какой выход. Я Лукреций, счастливчик Фликерман, не нуждаюсь в представлении, я ваш любимый метеоролог и начинающий фокусник. Угадайте, где я сейчас? Подсказка. Все верно.